Вот это наш камин. Мы его купили недавно. Погибших во время Крымской войны. В советские годы это была сначала читальня, затем музей Черноморского флота. Реставрация завершилась как раз к Рождеству, и как много лет прежде храм опять был заполнен. Я сам из Белгородской области, поселок Ревеньки. Еще можно просто без трескания включить. На Пасху, Рождество тоже ходил, верующий человек. Вот сюда командование пустило ходить, разрешили ходить сюда. Я очень рад этому. Москва тоже замечательно, и мы все вместе, Севастополь, это морской город, и Мариуполь. А это пошло тепло. А вот это наш котенок. Ася, хватит мыться. Ну, как видите, он моется. А это наша елка. Самая-самая красивая. Вот. Вот такая. Ну вот и все.